Лито, солнце, пляж та водойма. Купаться в спеку люблять и доросли, и дети. Ростик, как водичка? Хорошая? Нет. Хорошая, львенок не вылазит. Уже два часа. Вода, ну это полезно. Нема времени на вас. Всем привет. Клине, скоро буду. Але наважуються зайти у воду не всі. На оболонському пляжі столиці більшість відпочивальників лише засмагають. Олена боїться купатися, бо торік її 11-річний син травмував тут руку. Перший раз він зайшов і одразу он розпанахав руку, тому тепер не рискуем. А Олександра дратує велика кількість бруду у воді, тому у Дніпрі він лише масажує ноги. Роблю масаж ніг походити по пісочку, тому що е, метрів 20 туди там лежала покришка резинова прямо в воді. І ну, куди купатися, як лежать, грубо кажучи, відходи, і це неприємно. Прозора вода та чисте узбережжя за такими першими ознаками радять обирати місце для купання. Медики на пляжі обов'язково повинні бути рятувальний пост, медпункт та обмежувальні буйки. В випадку, це етано бути міста. Або знакомая, желательно с профессиональной спасательной командой. Можно сказать, сказати, що бізопасно купатися там, где ты знаешь, но за год там могли появиться предметы, народні уровень на, то есть небезопасно в привычных местах нырять, например. Также звертайте увагу на наявність на пляжі питної води та смітників і дотримуйтеся певних правил. Зокрема, не перегрівайтеся на сонці перед купанням. Возникает рефлекторный возоспазм, и это вот то, что я конкретно предостерегаю в отношении заболеваний почек, репродуктивной системы. Судорога ⁇ это меньшее зло. Кстати, ныряние резко в холодную воду может вызвать один из редких видов смерти в воде, остановку рефлекторного сердца. Вот это особенно людям старшего возраста. Щоб відпочинок на пляжі минув безпечно, не купайтеся у погану погоду та у темний час. А якщо відпочиваєте з дітьми, в жодному разі не залишайте їх без нагляду. І у нас у гостях Тетяна Анікієва, лікар терапевт доктор медичних наук. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. літо. Звичайно, це порани ймовірно і засмаги і моря, і сонці, і відпусток, але так само це і небезпечно може бути для дітей. була це нас історія. Ми але все ж таки хочеться проговорити, і почати з того купатися чи плавати. В чому різниця? мне бы очень хотелось чтобы родители когда вывозят своих детей оздоравливаться они в первую очередь задумались пораньше о том что э, просто так находиться в воде ребенку э, сидеть и играть это это неплохо но это не очень полезно mm -hmm. но и самое главное основная задача родителей это научить ребенка плавать и неважно сколько ему лет два годика 4 года или взрослый к сожалению мы имеем э, на сегодняшний день то что дети уже которые ходят в школу да они плавать не умеют но тогда это будет не отдых и польза, это должен быть постоянный контроль родителя, который ребенку там, до 5 лет, он не должен, ребенок находиться больше, чем за метр от родителя, потому что может случиться все, что угодно. А со скольки лет нужно учить ребенка плавать? Да хоть с самого рождения. А мы знаем, что с самого рождения все дети умеют плавать. Очень. А пути втрачаются к, со со к сожалению, пускаются. каждый год нужно ребенка, даже перед тем, вот. как вы его вы, вы, вывозите, опять оздоравливаться на море, да, э, желательно пройти там 2-3 раза в бассейн, походить, посмотреть, помнит ли ребенок или нет. Плавать очень полезно. Но еще и самое главное плавать правильно. Потому что большинство у нас как плавают, то есть мы. Мы приехали на море, мы окунулись, мы вот сделали... Ножки помочили, как Да, два-три да. два, движения. И, к сожалению, кроме перенапряжения шейных мышц, да, человек выходит, но ну, после этого себя хуже чувствует, у него mm -hmm. все болит. Какой же это, какая же это польза, mm -hmm. какое же это здоровье, если мы говорим о здоровье? А вот если человека научили правильно плавать, работать всеми группами мышц. Конечно, это будет огромная польза. Но ну, сейчас мы говорим про море, в переважной большинстве, но вместе с тем есть и водой. Мы так само. Чи есть разница соленая вода, пресная вода? Насколько долго можно пребывать в соленой? Не будем говорить про мертвое море, там окремые mm правила, правила. Но в принципе про море. Как долго можем там находиться? Чи, чем дольше, тем лучше. И про пресную воду. Соленая вода, чем она лучше? Ну, во-первых, в ней, можно сказать, что медленнее развиваются некоторые болезнетворные Бактерии. С другой стороны, она очень плотная. На ней проще отдыхать. Поэтому, когда вы плаваете, по-настоящему плаваете, вам нужно время и отдыха. Бывает такое, что вы заплыли далеко, и вам нужно просто подержаться на воде. Поэтому в соленой воде это сделать гораздо проще. Если мы говорим о пресной воде, о пресных водоемах, наш Днепр возьмем, то э, мало того, что она не так хорошо держит, есть большое течение, слишком высокий риск отплыть от берега и обратно не хватит сил вернуться. Ну и дно в пресных водоемах не всегда такое прозрачное и светлое, и тоже может дойти опасность. А как, в какой воде... Какая температура воды должна быть, когда ребенка, ну, учим не купаться, а на скорее всего, что плавать? Где-то слышал, что вода должна быть максимально комнатной температура. Мы-то прекрасно понимаем, плюс 25 градусов воздух и плюс 25 градусов вода. Это абсолютно разные ощущения. Если мы говорим о профессиональных занятиях, вот у меня ребенок занимается плаванием, у них температура в бассейне 22 градуса это достаточно прохладная вода но они там ни секунды не сидят в этой воде да? поэтому если мы говорим о плавании очень подвижных играх температура 22 градуса это оптимальная температура а если мы говорим о приятном времени провождении, то это практически температура джакузи да? там 26 28 градусов mm -hmm. это то, та температура в которой ребенок может находиться и 15 минут и 20 минут. А коли говорити про навантаження на організм, ви сказали, це в принципі позитивно дуже вливає там вливає, і вливає так само на поставу. А Скільки для дитини часу можна знаходитись активно у воді і для дорослого, аби ну якщо ти у відпустці, не відчувати на наступний день вже можливо білі ціни вантаження? Якщо ви займалися этого спортом, якщо рінок був до этого, він може там провести хоч целый день. Когда ми вибираємо пользу, мы же говорим сейчас о здоровье в первую очередь, да? а, выбирать между очень горячим воздухом, когда на улице 40, и когда температура воды 28, пусть лучший ребенок будет в температуре целый день 28, чем он целый день будет при жаре 40 градусов на улице. А когда вот вы <сосы> говорите, губы синие у ребенка, вот такое, а хочу еще купаться. Вот просто не губы, при этом она беспокоится, а нас уводит, мы узнаем, если вы І у нас у гості Тетяна Ніківа, лікар-терапевт, говоримо сьогодні про те, як правильно купатися, в якій воді купатися, плавати чи купатися, і закінчили ми на синіх губах. Так, і всі ж б, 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 діти, я пам'ятаю себе сині губами. Витас, дуже це весь посинів. А я кажу, ще хочу купатися. Про що говорить сині губи у дитини, коли прикупалися? Это говорить о том, что був різкий перепад між температурою на вулиці і температурою в воді. Нет, это совершенно не страшно, но если, конечно, уже ребенок весь дрожит, то мы не должны ему разрешать дальше. Он должен mm -hmm. выйти, вы его должны промокнуть, на нем не должно оставаться капель, он должен немножко побыть на воздухе, на, на солнце, и потом сразу его отвести в тень. Okay. Ну и, власне, купание и плавание мают быть абсолютно безопасными, и какие небезпеки читают в воде, запитали. мы так само у нашего гостя, и сейчас найдем на них ответы. Ну, когда мы говорим про кишковую инфекцию, про дерматит и про гепатит, а это все так само может быть в воде? Это может быть, к сожалению, не не только в пресной воде, это может быть и в бассейне, это может быть в море. Поэтому если вы собрались посещать какое-нибудь место, это может быть море, это может быть река, то желательно выяснить, Все ли в порядке з під обстановкою в цьому місці і ходити на ті пляжі, які перевірено, де є обов'язковий контроль: контроль температури, контроль э, воздуху, угу. влажності і так далі, об'язувати спасатель. Рядом. Тобто, перше, що ми маємо зробити, це подивитися, чи є таблички, якщо ми біля прісної води знаходимося. Ну і максимум, це все ж таки, ну я не знаю, можливо, якась будочка має знаходитися в цивілізованих пляжах для того, аби отримати документи э, про те, що цей пляж безпечний. Звісно, уже... в ідеалі. Каждый владелец пляжа должен иметь такие документы. Сейчас нет санэпидстанции, но есть все равно эпидемиологи, есть службы специальные, которые дают разрешение, можно ли открыть этот пляж или нельзя. Uh -huh. Но ну и самое главное, чтобы на этом пляже было место, где находится хотя бы минимальная аптечка. Потому что самая большая опасность, даже не то, что ребенок наглотается воды и получит какие-то инфекции вот прямо на пляже. Самая большая опасность – это у нас перегревание и переохлаждение. То есть тепловой удар, когда нужно обязательно… оказати першу допомогу, ну і не забувати про те, що якщо ви не вмієте плавати, або э, ви, е, на жаль, на наших пляжах дуже багато не зовсім тверезих людей, да, які запливають далеко, і угу. э, відтонуть більше всього люди, які вміють плавати, угу. ну просто плавають не зовсім в адекватному стані. Тетяна, ви сказали про те, що навіть не те страшно, що дитина наковталась, але дуже часто батьки говорять про те, що наковталась і багато води, і як одразу можна зрозуміти, що власне, яка з тих інф... чи з цих, принципі, була занесена через воду і як реагувати? Тоді? К сожалению, и тепловой удар. И инфекция в начальных этапах проявляются одинаково. Это общая слабость, это тошнота, возможно, рвота. Поэтому если, естественно, вы знаете, что ребенок целый день находился на солнце, угу. то чаще всего это будет, это будет тепловой удар. Но если мы говорим о том, что ребенок не выходил из воды, это точно не перегревание, он был в головном уборе. То первые признаки того, что ребенок повысилась температура, началась тошнота рвота должны вызывать врача. На месте до прихода врача нужно дать всевозможные сорбенты, которые вот эти вот токсины. Заберут это нужно. Возможно огромное э, э, внимание определить, чем вы будете его кормить, если. Такою буде, і саме головне регідратація, тобто дати організму піти більшого количества mm -hmm. води. Ну і хотілося б ще сказати про те, що дорослі вони вже дорослі, сім'ї приймають рішення, скільки як вони будуть знаходитися на сонці і біля води. А, а от батькам, щоб вони зрозуміли, що коли ви на сонці і біля води, але все ж таки з 12 до 3 години це небезпечно для дітей. От Я б період... сказала, не з 12. навіть загорати вредно, і це э, всі батьки понять. что ребенок может загорать ну вот, э, до 10 часов. После этого, это, если он находится на солнце, он должен быть, обязательно находиться в специальной одежде. То есть это должна быть футболочка, рубашка э, легкая. Но загорать вредно. Дякуємо дуже на наше запитання. Відповідала наша гостя Тетяна Нікієва, лікар-терапевт. Говорили сьогодні про те, купатися чи плавати. З'ясували, обов'язково маємо навчитися плавати, максимально швидко навчити плавати своїх дітей. Піклуємося про те, щоб пляж був чистий. Шукаємо усі можливі документи або як мінімум таблички. Ну і відпочиваємо безпечно для здоров'я. Дякуємо дуже. Сніданок триває.